Всем привет! Сегодня мы узнаем, что находится внутри компрессора от старого советского холодильника. Корпус компрессора был полностью заварен, поэтому пришлось распилить одну сторону. Распилив одну сторону, мы там обнаружили двигатель, состоящий из статора с медной обмоткой и ротора. К сожалению, одной стороны недостаточно, чтобы разобрать такой компрессор, поэтому мы распилили и другую. Внутри оказался какой-то неведомый агрегат, похожий на инопланетную деталь, хотя на самом деле это у нас и есть компрессор. Далее, со стороны компрессора нужно выкрутить 4 болта, которые держат всю конструкцию. Затем, с помощью молотка мы можем извлечь компрессор. Поражает то, что холодильнику уже не меньше 30 лет, а внутренности компрессора как с завода. Будто это не чугунный корпус, а какая-то машина времени. Хотя, если серьезно, это все благодаря замкнутой системе, в которую не попадал кислород, и каждая деталь обильно была покрыта маслом. Теперь мы извлекаем статор, который можно выбить только в одну сторону из-за металлических выступов. Проволока здесь извлекается очень легко, так как она не пролита клеем и полностью пропитана маслом. Предварительно снимаем изоляционную бумагу и по несколько жил вытаскиваем из паза. Самое сложное — это распутывать проволоку. Из-за этого нам приходилось ее несколько раз резать. Проволоку я решил сохранить для будущих проектов. Чтобы очистить проволоку от масла, я ее протягивал через тряпку. Затем наматывал проволоку на деревянную катушку. И затем эту самую деревянную катушку я покрывал опилками. Этой самой проволокой я позже смог намотать мотор. К сожалению, неудачно, но об этом в другом видео. Сколько у меня получилось меди, я скажу чуть позже. А пока что продолжим разбирать компрессор. Вот у нас есть ротор, который, вращаясь, приводит в движение коленвал и шатун. А шатун, соответственно, двигает поршень вверх и вниз. В принципе, стандартная схема для поршневых компрессоров. Некоторые умельцы делают из такого даже электролобзики. А есть люди, которые пользуются ним почти по прямому назначению и накачивают ним, например, колеса. Правда, вот производительность у них очень небольшая, и объем, который они прогоняют через себя, очень маленький. Теперь нужно добраться до поршня. Для этого я открутил головку цилиндра. И вот он, цилиндр. Вращая ротор, мы можем увидеть, как он двигается вверх и вниз. Отполированная деталь очень красиво смотрится на свету. Как позже оказалось, это была металлическая прокладка. Как я понял, в головке у нас находится клапан, который впускает воздух в одну сторону и выпускает в другую. Извлек крышку с другой стороны, но так ничего интересного и не обнаружил. Скорее всего, внутри находится мембрана, которая пропускает воздух в нужную сторону. Продолжаю разборку, раскрутил шатун. Затем извлек шпонку, а за ней и втулку. Во втулке у нас есть небольшое отверстие и прорезь для системы смазки. Во всех местах трения здесь проходит масло, иначе компрессор проработает совсем недолго. Может, кому-нибудь стало интересно, что это за два бочонка находятся на головке цилиндра? А я вам скажу, это два глушителя, входной и выходной. Благодаря ним он и работает практически бесшумно. Для самых любопытных я решил его разобрать, чтобы показать, что внутри. Через этот глушитель выходит сжатый воздух. У него есть 3 перегородки. В центре каждой есть небольшое отверстие, которое я перепилил, поэтому его здесь практически и не видно. Входной глушитель имеет всего лишь одну перегородку и большое отверстие, скорее всего из-за того, что туда попадает уже горячий и расширенный газ. Далее, выбив ротор, мы уже можем снять коленвал, а с помощью него я уже выбил поршень. Если присмотреться, то на поршне тоже видны канавки, через которые попадало масло. В цилиндре есть тоже отверстие с канавкой, по которой распределялось масло, а затем оно уже попадало на поршень. Может, вы спросите, а как масло закачивалось внутрь? На корпусе есть небольшой выступ, похожий на сосок. Скорее всего, это и есть насос. Он работает за счет эксцентрика, проточенного на валу. Он толкает поршень вперед, а затем за счет пружины поршень возвращается назад, за счет чего масло закачивается внутрь.
И вот на этом этапе холодильник можно считать разобранным. Хотя у нас есть еще такая вот черная коробка, которая была снаружи компрессора. Вдруг внутри что-нибудь интересное. Давайте посмотрим. На самом деле это пусковая реле. В ней находится с виду небольшая медная катушка, достаточно увесистая, и немножко латунных или же бронзовых деталей. Из статора у меня вышло достаточно много проволоки диаметром 0,75 мм и еще немного диаметром 0,25. Общая масса меди вышла около 1 кг, и все остальное около 9-10 кг. Пожалуйста, поддержите канал лайком и подпиской. Надеюсь, видео вам было полезным. Спасибо большое за просмотр. Всем пока.